Спасибо большое. 살아계신 하나님의 말씀. Посмотрим Слово Живого Бога. 마태복음 7장 24절에서 29절입니다. Матвея 7, 24, 29. 마태복음 7장 24절에서 29절. Матвея 7, 24, 29. 마태복음 7장 24절에서 29절입니다. Матвея 7, 24, 29. 한 목소리로 Давайте все вместе почитаем. Итак, всякого, кто слушает эти слова Моисея и исполняет их, подобным благоразумным, который построил дом свой на камне, и пошел дождь и разлил снег, и падал на ветви, и устремился дом тот, и он не упал, потому что основал на камне. А всякий, кто слушает все слова Мои и исполняет их, подобным благоразумным, который построил дом свой на песке, и пошел дождь и разлил снег, и падал на ветви, и на том доме он упал, и было темно, и не было никого. Когда Иисус закончил слова и стал удивился учению его, и помножил их как верующие, как внешне 아멘. 오늘 말씀의 제목은 단석 위에 지은 집입니다. Сегодняшняя тема проповеди это дом, построенный на камне. 아멘. 오늘 우리 권사님 기도 드린 것처럼 예수는 그리스도십니다. И сегодня, как старший диакон молился, мы исповедуем, что Иисус есть Христос. 아멘. 오늘 이 언약 붙잡고 예배드리시기 바랍니다. И сегодня желаю, чтобы мы могли ухватиться за этот завет и нести богослужение. 벌써 2012년도 절반이 지나갔습니다. Уже прошло полгода 2012 года. 오늘부터 남은 절반을 시작한다는 뜻이기 바랍니다. Я решила, что оставшееся время это было время, когда мы могли начать заново. 새로운 시작이란 마음으로 남은 2012년도 하반기를 승리하시기를 И 예수님으로 чтобы в оставшееся время 2012 года вы также имели победу. 반석 같은 집을 지으시면은 2012년도 남은 후반은 반드시 승리하게 되어 있습니다. Если вы построите дом на камне, тогда несомненно, и в 2012 году вы будете иметь победу. 여러분, 1931년에 완성된 맨해튼의 큰 건물이 있습니다. Есть такой здание, которое было построено в 1931 году. 그 건물이 102층짜리 건물입니다. 112 этажей. 한 448m 정도 됩니다. Больше 450 метров высотой. 그 빌딩 이름이 엠파이어 스테이트 빌딩이라고 합니다. Называется Empire State. 그 빌딩 지하가 없다는 것을 여러분 알고 계십니다. И вы знаете, что у него нет подвального помещения. 지난 1945년 BM-25기 수송기가 79층을 충돌했습니다. И в 1945 году добавили еще этажи туда. 그런데 아무런 문제 없이 15명의 사상자만 나고 지금도 그 건물은 건재하고 Но 있습니다. это здание до сих пор оно стоит, и с ним ничего не случилось до сегодняшнего дня. 이유가 뭘까요? Почему оно вот такое крепкое? 단 한 가지입니다. Только причина в одном. 맨해튼 지하가 거대한 안반 반석으로 되어 있다는 것입니다. Оказывается, этот дом, у него нет платформы, но он сам вообще построен на большой, огромной скале. 무슨 말씀인지 이해하시겠습니까? Вы понимаете, что я хочу сказать? 그 102층 된 건물이 79층의 비행기 수송기가 충돌을 했어도 지금까지 건재하고 살아있습니다. В 1945 году, оказывается, врезался в него самолет на 75 этаже, и до сегодняшнего дня это здание только в этом месте разрушилось, а само здание оно не разрушилось. 그 맨해튼 그 지하가 모두 반석으로 이루어져요. Это потому что сам дом построен полностью, стоит он на камне, на скале большой. 운동선수들이 슬럼프에 빠지면은 제일 기초부터 다시 시작한다고 합니다. Если, допустим, спортсмены начинают заниматься, если они приходят к какому-то поражению, то их занятие спортом начинается опять с самого нуля. 여러분, 나는 지금 어디에 내 인생의 기초를 놓고 있습니까? И поэтому, что сейчас является моей основой в жизни? 내 인생의 기초가 운명과 팔자라는 기초에 남아있다면 여러분의 남은 생애는 어떻게 될 거라고 생각하십니까? Если сейчас я опираюсь на свою судьбу, на свой род, тогда что же будет в конце моей жизни? К чему я приду? 그러면 도대체 운명과 팔자는 어디서 언제 왔다는 것입니다. И тогда откуда уже пришла наша судьба и наш род к нам, в нашу жизнь? 인간은 왜 고통이 오는지 알지 못하고 살아가고 있을까요? Люди не знают, почему в жизнь приходят страдания, они живут этими страданиями. 우리가 사업도 하고 일도 해야겠습니다만 이 문제가 어디서 왔으며 왜 고통이 오는지 이 문제를 먼저 해결해야 합니다.
Мы с вами должны жить, зарабатывать деньги, заниматься бизнесом. Но есть проблемы, которые являются первичными, сначала которые нужно решить в нашей жизни. 어려움이 와서 좋은 사람은 없습니다. Никто не радуется, когда к людям в жизни приходят проблемы. 그런데 왜 자꾸 어려움이 올까요? Но тогда почему же приходят эти проблемы? 우리는 성공하려고 노력합니다. Мы очень много стараемся, чтобы иметь успех в своей жизни. 그런데 놀랍게도 자살한 사람 가운데 성공자들이 많이 있다는 사실입니다. Но очень удивительно, почему среди людей, которые заканчивали самоубийством, очень много людей, которые имеют успех в жизни. 한 나라의 대통령이 됐다면 성공했지 않습니까? Если ты стал президентом какой-то страны, ты, наверное, достиг все-таки успеха в жизни. 그런데 왜 자살을 할까요? Но почему что этот человек, он заканчивает самоубийство? 여러분이 아는 모든 유명한 배우, 가수, 정치가들이 다 자살 속에 Вы 들어가요. также знаете, что во многих странах многие артисты, популярные артисты, певцы достигают высот, в конце концов, многие из них заканчивают самоубийством. 왜 그들이 성공해놓고 자살을 해요? Почему же они достигают таких высот, они заканчивают жизнь самоубийством? 도대체 사람들은 무엇 때문에 재앙 속에서 자꾸 빠져 죽어가느냐? И почему же люди постоянно находятся в бедствиях? Почему же они погибают? 그런데다가 도저히 해결 안 되는 정신병들이 지금 전 세계에 쫙 깔려 있습니다. И мы даже с вами знаем, что очень много психически больных людей, которые заполнили страну. 자신도 이해할 수 없는 영적 문제에 시달리고 있고 Потому что они даже сами не понимают, откуда эти проблемы приходят к ним постоянно психически в их жизни. 살아갈수록 성공과 실패 관계없이 반복되는 저주와 재앙 속에 И 빠져 независимо от них, в их жизнь приходят постоянно одни и те же проблемы, которые подавят их. 그 저주와 재앙에 시달려 우상 숭배하게 되어 있습니다. И связано этим проклятием, поэтому они занимаются идолопоклонничеством. 결국 부족과 점술에 목매고 찾아가는 헤매는 인생이 되고 И в 있습니다. конце концов они ходят к гадалкам для того, чтобы кто-то за них помолился и освободил их от этого проклятия. 그런데 그들은 더 불안과 우울증, 불면증, 잠을 자지 못하고 있습니다. Но чем больше они ходят к этим людям, тем больше они впадают в депрессию, тем больше они не могут спать и им снятся кошмары. 생활의 부유함과 관계없이 질병이 난무하고 있고 Независимо от их жизни, из их положения, к ним приходят болезни, которые не исцеляются в их жизни. 교육의 수준과 관계없이 가정과 학교 교육은 다 무너져가고 있고 Независимо от уровня образования человека и социального положения, его жизнь приходит к падению и поражению. 인생의 허무 속에서 묻지마 살인이 증가되고 있고 И его жизнь, она становится такой никчемной. 청소년의 타락과 폭력성은 날로 더해가고 있습니다. И видно, что малыш на сегодняшний день она очень сильно возвращается. 결국 어쩔 수 없이 죽음 앞에서 영원한 지옥의 고통 속으로 빠져들게 되는 것입니다. И в конце концов людям приходит действительно к поражению и к смерти. 내가 당했던 고통의 저주들이 가문의 자녀들에게 그대로 되물림될 수밖에 없는 인생의 굴레 속에 살고 있다는 것입니다. Люди живут таким образом, что заканчивая свою жизнь самоубийством или умирая, они все свое родовое проклятие оставляют своим детям. 도대체 그 이유가 무엇입니까? В чем же за проблема всех этих проблем? 오늘 그 이유를 찾아내시기를 예수님으로 Я 축원드리겠습니다. вас благословляю, чтобы вы нашли причину во всем этом. 첫 번째입니다. Первое. 인생의 가장 중요한 기초를 해결하라는 말씀입니다. Это значит, нужно построить самое важное духовное основание в жизни. 내 인생을 모래 위에 집을 지었기 때문에 그렇습니다. Потому что наш дом построен на песке. 모래 위에 집을 지으니까 무너지는 것입니다. Если дом построен на песке, тогда он разрушается. 모래 위에 집을 잘 지으면 지을수록 무너집니다. Чем лучше вы будете строить дом на песке, тем он будет быстрее 건물이 разрушаться. 높이 올라가면 올라갈수록 더 위험합니다. Чем выше будет это здание на песке, тем будет опаснее. 특히 이스라엘이 왜 멸망을 받았을까요? Почему же Израиль становится поражение своей? 예수님이 간단하게 대답하십니다. И Иисус очень коротко говорит. 반석 위에다가 집을 짓지 않고 모래 위에 집을 지었기 Потому что 때문에 построили дом 그렇다. они не на камне, не на скале, а построили дом они на песке. 오늘 말씀은 우리 인생을 집 짓는 것과 마찬가지로 비유를 했습니다. И сегодня наша с вами жизнь то же самое, что дом построен на песке. 여러분이 나중에 모래 위에 집을 짓고 무너지면 어떻게 하시겠습니까? Если мы всю свою жизнь строим дом, а он на песке, и в конце концов он развалится. 이건 실로 우리에게 가장 중요한 의미의 말씀이 И в 있습니다. этом есть очень великий смысл для нас с вами. 대부분 사람이 모르고 우상숭배 계속하고 있습니다. На самом деле люди не знают этого, они сами впадают в идолопоклонничество. 모르고 나무에 절하고 Они не знают этого, они поклоняются деревьям, 돌 앞에서 절하고 камням, 심지어 짐승 보고도 или 절하고 даже 있습니다. животным каким-то они поклоняются. 왜 이렇게 됐습니까? Почему они живут так? 창세기 1장 28절에는 모든 것을 정복하고 다스리라고 В 이야기했습니다. 1:28 написано, что человек должен был управлять всей вселенной, всеми животными. 왜 다스리고 정복해야 할 그 대상물에 우리가 절을 하고 있는 Но 것입니다. почему же человек, тот, который должен управлять всем животным, почему же он им тебе поклоняется? 우리 인생을 모래 위에 집을 지었기 때문에 Потому 그렇다는 что они 것입니다. построили свой дом на песке. 여러분 오늘 꼭
언약을 붙잡는 시간 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы это было время, когда вы могли ухватиться за завет. 반석에 집을 짓는 축복 누리시기를 예수님으로 И 축원드립니다. я благословляю, что вы могли наслаждаться благословением, когда вы построите свой дом. 모래 위에 집을 지으니까 가면 갈수록 무너지는 것입니다. Чем больше вы будете строить свой дом, который находится на песке, тем больше он будет разрушаться. 바람 불고 비 오는 날은 그냥 완창 문제가 Когда 들어닥치는 пойдет дождь и 것입니다. пойдет сильный ветер, ваш дом просто разрушится. 어떤 사람은 평생 무당을 했는데 자식과 함께 무너지고 망했습니다. Некоторые люди, они всю жизнь поклонялись идолам, думали, что это будет хорошо, но в конце концов и они, и их дети погибают. 왜 그렇습니까? Почему это происходит? 그래서 성경에는 말합니다. И поэтому в Библии 모래 говорится, 위에 집을 짓지 말라. не стройте свой дом на песке. 특히 오늘 성경에 나오는 바리새인 두고 예수님이 하시는 말씀입니다. Эти слова, которые сегодня Иисус говорит фарисеям. 오늘 정말 말씀 들으면서 해답을 찾고 Поэтому я желаю, чтобы сегодня через Слово вы нашли 여러분의 ответ. 인생에 결단을 내리시는 시간 되시기를 예수님으로 И чтобы это было 축원드리겠습니다. время, когда вы могли принять в своей жизни твердое решение. 여러분의 인생이 모래에 집을 지은 것처럼 어느 날 무너져 버리면 어떻게 하시겠어요? Что же будем делать, если наша жизнь она разрушится, как песок? 우리가 나이가 점점 들어가고 있습니다. Потому что мы с вами со временем 모래에 взрослеем. 집 지은 것처럼 무너지면 어떻게 하시겠습니까? Что же будет, если это все разрушится? 예수님께서 오늘 골자는 집을 지어라 말아라 이 말씀이 아니라 Но сегодня Господь говорит не о том, чтобы строить дом или не строить дом. 인생의 가장 중요한 기초를 해결하라는 뜻입니다. Он говорит, что в нашей жизни человека самое главное это духовное. 우리 인생의 가장 중요한 기초의 문제가 무엇입니까? Что является самой основой человеческой жизни? 지금 모든 사람이 언제 거기에 따르면 저주에서 빠져나오지 못하고 있습니다. Потому что на самом деле люди связаны первородным грехом и проклятиями, они не могут от этого освободиться. 지금 많은 종교인들이나 율대인들의 공통적인 특징이 뭐냐? 원죄를 모르고 있다는 거예요. И особенность многих даже религий в том, что они даже не знают, что такое первородный грех. 거의 다 자범죄를 아는데 원죄는 지금 모르고 Они 있습니다. знают личные грехи, но не знают, что такое первородный грех. 원죄가 무엇이라고 여러분 생각하십니까? Как вы думаете, что такое первородный грех? 창세기 3장의 저주가 내려오는 것을 원죄라고 Бытие 합니다. 3 глава 1:6 это есть первородный грех, который передается по нашему родству. 어떤 사람은 말하기를 원죄가 뭡니까? 라고 Есть 이야기합니다. люди, которые говорят, что такое первородный грех? 심지어 교회 다니는 사람도 말하기를 원죄가 뭐라고 뭡니까? Люди, которые 그거. по церкви, тоже, что такое первородный грех? 여러분 원죄는 창세기 3장 때부터 내려오는 흑암의 고온세의 저주를 말하는 것입니다. Первородный грех это грех, который пришел к нам от Адама с Евой. 여러분이 거기에서 못 빠져나오면 아무리 훌륭해도 모래 위에 집을 짓는 거와 Если мы не 마찬가지입니다. сможем с вами освободиться от первородного греха, тогда вся наша жизнь будет все равно, что построена на песке. 그러니까 불신자들 말처럼 운명에 묶여있는 Если мы, 것입니다. другими словами, будем связаны нашей 어느 судьбой. 날 운명이 들어갇혀 죽게 되는 것입니다. И эта судьба, она убивает людей. 죽는 것은 괜찮아요. Не просто человек умирает. 그러나 지금까지 했던 것이 전부 헛되고 마른다는 Это 말씀입니다. потому, что все то, что вы делали до сегодняшнего дня, оно ведет к краху. 그렇다면 어떻게 해요? Поэтому что мы должны делать? 쉽게 말해서 사단에 관계된 종교들 거기에 빠져있다가는 여러분이 다 죽게 되어 있습니다. И потом, другими словами, что если мы связаны религией, обман сатаной, тогда люди погибнут. 원죄를 해결하지 못하니까 귀신을 섬기게 되어 있습니다. За то, что люди не могут решить проблему первородного греха, поэтому 우상 они 숭배에 поклоняются 빠지게 되어 бесам. 있습니다. Поэтому они впадают в идолопоклонничество. 그것은 창세기 3장 문제 속에 들어가는 것입니다. Это говорится, что они находятся в Бытие 3 главе. 여러분 창세기 3장의 문제가 뭡니까? Что это за проблема Бытия 3 главы? 도무지 우리의 원죄 근본 문제가 뭐라고 И 생각해요? что является основной проблемой человечества? 지금 여러분의 가정과 여러분의 자녀들, 내 사업에 있는 문제가 어디서부터 시작됐다고 Проблемы, 생각하십니까? которые сегодня мы имеем с вами в семье, проблемы, которые мы имеем в бизнесе или в детях, откуда вы пришли все эти проблемы? 창세기 3장 사건부터 시작됩니다. Эти все проблемы пришли от Бытия 3 главы. 하나님을 떠나서 시작된 모든 Это 사건들 все проблемы, потому что пришли тогда, когда человек отошел от Бога. 결국 죄와 저주 가운데 묶여있기 때문에 Из-за 그렇습니다. того, что человек связан перед грехом. 그 영혼을 사탄이 장악하고 있기 때문에 И потому что 그렇습니다. Сатана сейчас управляет жизнью человека. 이 문제를 해결하지 않으면 여러분은 모래 위에 집을 짓는 거와 마찬가지입니다. Если мы не сможем решить духовную проблему в своей жизни, это все равно, что мы строим свою жизнь, свой дом на песке. 그런데 모든 사람들이 지금 원죄를 모르고 자범죄를 가지고 나와서 이야기를 Но 하고 люди 있어요. не знают сегодняшнее о первородном грехе, и они говорят только о своих личных грехах. 아담의 후손 모든 사람은 제 원죄 가운데 빠져 있어요. Мы все люди потомки Адама, поэтому должны знать, что все люди связаны с первородным грехом. 이 부분을 여러분 심각하게 Нам нужно 생각하세요. очень серьезно об этом подумать. 아멘. 아멘. 지금 최고의 지식을 가지고 있는 미국에서도 질문하고 이렇게 말합니다. Даже люди, которые имеют высшее образование в Америке, задают такой вопрос. 아이가 금방 태어나서
태어나서 죽는데 지옥 가느냐 천국 가느냐. Ребенок только что родился, и вот он умер. А куда он пойдет, в ад или в рай? 여러분은 어떻게 생각하세요? Как вы думаете, куда этого ребенка? 천주교에서 말하기는 지옥 안 간다고 이야기. Католическая церковь говорит, что он не пойдет, 그건 몰라서 그렇습니다. потому что они не знают. 한 살을 살거나 100살을 살거나 1개월을 살거나 1시간을 살아도 그것은 인생입니다. Если ты уже родился, прожил ли ты 100 лет или прожил ты час, прожил ли ты нам сколько, 60 лет, сколько-то, ты же человек, который родился, а потом ты родился с первородным. 그 인간은 모든 사람에 속해 원죄 가운데 가지고 태어나는 Это то, что 인생입니다. все люди рождаются с первородным грехом. 결국 창세기 3장을 못 빠져나오면 지옥 갈 수밖에 없는 것입니다. Если в конце, если в течение своей жизни мы не сможем освободиться из бытия этой главы, мы после смерти должны идти. 그래서 천주교에서는 말하기를 원죄가 없다고 이야기를 하고 И поэтому в католической церкви говорят о том, что нет первородного греха. 아담의 후손은 전부 원죄를 가지고 태어납니다. Все люди, они являются потомками Адама, поэтому у всех людей есть первородный грех. 아멘. 아멘. 로마서 3장 23절에 이야기하기를 Римлянам 3:23 написано. 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이르지 못한다고. Потому что все согрешили и лишены славы Божьей. 모든 사람. Там написано, что все согрешили. 한 시간을 살았든 3개월을 살았든 100년을 살았든 그 사람도 사람입니다. Все согрешили, это значит все, кто родился и прожил либо час, либо 3 месяца, либо 3 года, либо 100 лет, все люди, которые рождены, они согрешили. 그건 어쩔 수 없이 창세기 3장의 저주를 가지고 태어난 아담의 후손입니다. Потому что мы все потомки Адама, которые родились через 23 главу. 그래서 하나님이 예수 그리스도를 보내서 새 생명을 얻게 만든다고 И 이야기하셨습니다. потом написано, что Господь послал нам Иисуса Христа для того, чтобы мы освободились от этого проклятия. 구약 시대는 예수님 메시아를 보낼 걸 믿으면 구원받는다고 되어 В 있습니다. Ветхом Завете люди, которые верили в Мессию, они получали спасение. 그런데 от греха. 천국에서는 뭐라고 말을 Ну 하냐? что же говорят тогда? 마리아는 원죄가 없다고 Они говорят, 이야기합니다. что Мария не имеет первородного греха. 마리아는 아담의 후손이 아니라면 원죄가 없습니다. Если бы она была бы не потомком Адама, она бы не имела первородного 마리아가 греха. 하늘에서 떨어졌거나 공중에서 날아왔다면 원죄가 Если 없습니다. бы она свалилась бы с небес, допустим, или прилетела как-нибудь к нам 마리아가 определенным образом, 구멍에서 솟아 올랐다면 원죄가 и если бы она 없습니다. там с земли как-то бы выскочила, тогда бы она бы не имела первородного греха. 그러나 마리아는 아담의 후손입니다. Но Мария Аминь. тоже потомок Адама. 그러기 때문에 무엇을 몰라서 하는 소리입니까? Потому что не знают люди. 원죄가 무엇인지 모르기 Они не 때문에 знают, что такое первородный грех. 수천 년을 가지고 있는 역사를 가지고 있는 천주교가 이 원죄를 모르고 있기 때문에 무슨 구원을 받을 수 있을까요? Католическая церковь, которая имеет сотни лет своей истории, она не знает, что такое первородный грех. 모든 사람들이 자범죄를 가지고 이야기합니다. И все религии обычно говорят про личные грехи. 마리아가 여자 가운데 제일 축복받은 여자임만은 확실합니다. Но то, что Мария среди всех женщин, она получила благословение, это, конечно, на самом деле так оно и есть. 지구상에 있었던 여자 가운데 하나님이 가장 선택을 받은 여자인 것은 사실이에요. Женщина, которая получила избрание у Бога, потому что через нее родился Христос. 인간을 구원하기 위해서 인간의 몸을 입고 오신 예수님을 마리아를 통해서 보낸 사실이 굉장히 영광스러운 И 사실이에요. то, что Бог избрал именно Марию для того, чтобы через нее родился Сын Христос на этой земле, поэтому это, конечно, великая женщина. 그러나 Но 마리아가 원죄가 없다면 성경 전체를 뒤집어요. Но если у Марии нет первородного греха, тогда вся эта Библия неправильная. 그렇다면 엄청난 실수를 하는 것입니다. Тогда это будет очень большая ошибка, если мы сами говорим, что у Марии не имеет первородного греха. 결국 무슨 말씀인지 Это о 아십니까? чем идет речь? 그들이 원죄가 무엇인지 모르고 하는 Это о том, 거예요. что люди не знают, что такое первородный грех. 이런 삶을 살고 있는 사람을 보고 모래 위에 집을 지었다. И люди, которые не знают на самом деле духовных истин, говорят о том, что всю свою жизнь, всю свою жизнь они прилагают усилия, чтобы построить дом на песке. 그러면 어느 날 무너지게 되어 있어요. И в конце концов этот дом все равно разрушится. 인생의 가장 중요한 기초, 먼저 해결받는 시간 되시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. самое главное основание вашей жизни, вашего дома, это духовное основание. 아멘. 아멘. 이미 여러분은 해결 받았습니다. Потому что вы уже получили разрешение своих духовных 아멘. проблем. 아멘. 여러분의 노력과 여러분의 헌신과 여러분의 봉사로 해결받는 것이 아니라 Вы получили решение своих проблем не вашими усилиями, или вашим старанием, или вашим служением. 예수님이 인간의 몸을 입고 이 땅에 오셔서 모든 걸 해결했다고 말씀하셨습니다. Иисус Христос пришел на эту землю во плоти и сказал, что все свершилось. 그 언약을 믿는 저와 여러분은 하나님의 자녀가 됩니다. И мы с вами верим в эту истину, поэтому мы с вами чадо Божье. 아멘. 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 확신이 않습니까? Вы не уверены в этом? 여러분 하나님의 자녀가 확실합니다. Вы уверены в том, что вы чадо Божье? 아멘. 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 기뻐하세요. Надо радоваться, что вы чадо 하나님의 Божье. 자녀라는
말하는 그 신분 여러분 놓치면요 결국 모래에 집을 짓는 거나 Если 마찬가지예요. будем упускать положение того, что мы чада Божий, будем постоянно строить свой дом на песке. 결국 어느 날 무너지게 돼 있다. И в конце концов придет поражение. 근데 내가 하나님의 자녀라는 이 언약을 가지고도 아멘 크게 외치기 바랍니다. 아멘. Даже если чада Божий, он очень слабо говорите об этом, поэтому провозглашайте об этом громко. 아멘. 아멘. 인생의 가장 중요한 기초 먼저 해결받는 시간 되시길 예수님으로 И мне Иисус 축원합니다. наставлял, что это было время, когда вы решили самую главную проблему своей жизни, это духовное основание. 아멘. 두 번째입니다. Второе. 반석 위에 집을 지어. Стройте свой дом на камне. 반석 위에 집을 짓는다는 것은 말씀 위에 짓는 것과 같다고 볼 수 있습니다. Строить свой дом на камне означает строить свой дом на Слове 그럼 Божьем. 말씀 위에 집을 짓는 그 말씀의 가장 큰 핵심은 무엇일까요? Если мы говорим строить свой дом на основе, то что же является основой всего Слова? 마태복음 16장 16절에 Матвея 16:16. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Матвея 16:16. Ты Христос, Сын Бога Живого. Аминь. 아멘. 아멘. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 이 고백을 했는데 너는 베드로라 반석 위에 내 교회를 세우리라. Когда Петр исповедовал, Иисус сказал, что и ты, Петр, на сем камне я поставлю мою церковь. Аминь. 아멘. 그게 반석입니다. Это и есть скала. 예수 Камень. 그리스도가 반석이십니다. Иисус Христос является нашей скалой, нашим камнем. 아멘. 여러분이 그 신앙 고백이 바로 반석이십니다. Поэтому ваше исповедание это и есть скала. 거기에다가 집을 지으시기 И 바랍니다. нужно строить именно на нем свой дом. 아멘. 정말 이 말씀을 알아듣는 시간 되시기를 예수님으로 И мне Иисус 축원드리겠습니다. благословляет, чтобы это было время, когда вы могли духовно понимать. 특별히 오늘 사업하신 분들, Особенно люди, которые занимаются бизнесом, 세상 살아가는 분들 люди, которые живут в этом миру. 꼭 이 언약을 붙잡고 Что 나가십시오. хватиться за этот завет. 예수님께서 오늘 중요한 질문을 했습니다. Потому что Иисус сегодня говорит очень важный вопрос. 사람들이 나를 누구라고 하느냐? Иисус говорит, за кого люди почитают меня. 여러분은 예수님이 지금 와서 여러분에게 물어봅니다. Иисус сейчас пришел и спрашивает у вас. 너는 나를 누구라고 За 하느냐? кого вы почитаете меня? 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты Христос, Сын Бога Живого. 아멘. 그때 이름을 지어줬어요. И тогда Иисус дает ему новое имя. 뭐라고요? Как он 너는 назвал? 베드로라. И ты будешь Петр теперь. 베드로라는 이름이 Петр 반석. означает скала. 그 반석 위에 내가 내 교회를 И 세우리라. говорит, на этой скале я построю свою церковь. 아멘. 아멘. 그 정도가 아니라 음부의 권세가 너를 이기지 못하리라. Не только это, что врата ада не одолеют тебя. 어느 Аминь. 정도 큰 축복을 주었느냐? Насколько это было великое благословение. 내가 내게 천국 열쇠를 너에게 주노라. И он говорит, что я Аминь. дам тебе ключи Царства Небесного. Аминь. 붙잡으시고. Ухватитесь за это. 여러분이 왜 복음을 전하고 말씀 운동을 해야 되느냐? Для чего нам нужно нести Евангелие? Почему мы должны нести движение благовестия? 여러분의 가족 가운데 이 언약을 못 깨달고 어느 날 모래에 짙은 것처럼 무너져 버리는 것이기 때문에 말씀 운동하는 것입니다. Почему мы видим движение Слова Божьего? Потому что если мы не осознаем это в нашей жизни, тогда в конце нашей жизни однажды придет время, когда это все разрушится. 모래 위에 집을 짓고 무너지면은 다른 사람이 볼 때는 저 사람이 예수를 믿는데 망했구나. Люди, которые строят свой дом на песке, в конце концов, этот дом разрушится. Поэтому, смотря на нас, люди будут говорить, что они верят в Иисуса Христа, и их дом разрушился. 뭣도 모르고 저 사람이 교회를 열심히 다녔는데 저렇게 망했구나 이럽니다. Они даже не понимают о том, что просто видят, что усердие людей, но почему же их дом разрушился? Они 그 так вопрос. 인생이 모래 위에 집을 지었기 때문에 무너지는 Но 것입니다. этот дом разрушился, потому что он был построен на песке. 그래서 여러분이 복음 운동을 하셔야 И поэтому 합니다. нужно нести движение Евангелия. 여러분이 그래서 가시는 곳마다 선포하셔야 И поэтому 합니다. там, где мы с вами пребываем, мы с вами 주는 провозглашаем. 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Мы провозглашаем, что ты Христос, Сын Бога Живого. 이 반석에 집을 지시면 반드시 승리하게 Если 됩니다. вы на цели построите камень, построите дом, тогда ваш дом будет крепким. 이 언약 속에 이 반석 위에 여러분의 집을 지으시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. Иисуса я благословляю, чтобы на этой скале вы могли построить
построить свой дом. 그러면 이 말이 도무지 무슨 말입니까? И поэтому о чем эти говорят 어떤 слова? 것이 반석입니까? Что является скалой? 그리스도가 무슨 И 뜻입니까? что означает Христос? 여러분 그리스도의 반석을 세워라겠습니다. Что значит, что мы говорим сейчас 그 Христос? 그리스도의 언약을 여러분이 확실히 Это значит, что 붙잡아야 вам нужно Аминь. ухватиться за завет Христа. 창세기 3장 12절 그 위에다가 집을 지으라는 것입니다. Значит, что 아멘. на Бытие 3.15 нужно построить свой дом. 창세기 3장 15절이 뭡니까? Что такое Бытие 3.15? 여인의 후손이 뱀의 머리를 상하게 할 것이다. Семя женщины поразило голову сатану. 아멘. 아멘. 저와 여러분은 남자의 후손. Мы все с вами потомки мужчины. 근데 저는요 옛날에 우리 엄마 뱃속에서 태어났기 때문에 여자의 후손이라고 Но 성도. просто раньше думал, что там, кто родила мама, то он тоже семя женщины. 여자의 후손은요 남자의 씨를 받지 않는 자를 말합니다. Семя женщины тот, который родился без мужского семени. 그러면은 그냥 처녀가 어떻게 남자의 씨를 받지 않고 애를 낳을 수 Но 있을까? как может быть сама по себе девушка родить ребенка без мужчины? 그러나 한 사람이 있습니다. Только единственный человек, который родил. 그 이름 안에 그 반석 위에 집을 지어라. И поэтому на его имени поставили 여인의 церковь. 후손이 와서 뱀의 머리를 상하게 할 것이며 Написано, что Аминь. семя женщины поразит в голову. 예수 그리스도 그분만이 여인의 후손님을 언약으로 붙잡으시고 И поэтому хватит Аминь. что Иисус Христос есть семя женщины. 출애굽기 3장 18절에 피의 언약 위에다가 집을 지어라. Исход 3.18. На жертве крови постройте свой дом. 여러분 피의 언약 어린 양의 피 위에 여러분의 집을 지으시기 바랍니다. Нужно, чтобы вы построили на жертве крови свой дом. 포로로 있지 말고 이사야 7장 14절에 위에다가 집을 지어라. Исайя 7.4, чтобы вы не были в плену, но чтобы вы могли наслаждаться Эммануила. 세상의 헛된 것 바라보지 말고 메시아로 오실 그분을 바라보고 집을 지어라. Не взирайте на этот мир, а взирайте на Мессию, который должен был прийти. 그분이 그리스도로 이 땅에 오셨기 때문에 그리스도 이외에 집을 Потому что он 지어라. уже пришел Христом на эту землю, поэтому на основе креста постройте свой дом. 그러면 안 무너지면 됐어요. Тогда вы никогда не разрушитесь. 아멘. 아멘. 그러면 여러분 승리하게 됐어요. Тогда вы будете иметь победу. 이것이 분명한 사실이다면 여러분은 그 그리스도 위에 든든한 집을 지시고. Если это на самом деле истина, тогда ваш дом будет крепок и прочным. 그런데 세상 사람 모든 종교가 다른 것을 가지고 있어요. Но на самом деле люди верят в разные религии. 심지어 모든 종교는 같다고 모여서 연합하고 있어요. И даже сейчас говорят, что есть такая ассамблея, когда соединяются все религии, 4 религии. 전번에도 말씀드렸지만 WCC라는 세계 선교 연합을 만들어 놓고 모든 종교가 같다고 지금 모여서 회의를 하고 있어요. Такая организация, которая называется WCC, они говорят, что все религии одинаковые. 세상에 그 나라의 무당, 무속, 민속이 하나님을 만난 거라고 같다고 종교로 인정하고 있어요. И они говорят, что даже эти шаманы, все бесы, там, и чародеи, что они тоже отличаются с Богом. 중이 십자가를 등에 지고 И когда монах, он теперь несет крест Иисуса Христа, 목사가 불상을 등에 지고 а пастор, наоборот, несет принадлежащие буддистов, таскает. 그렇게 해서 하나라고 지금 모이고 있는 И они 것입니다. теперь собираются вместе и говорят, что Бог один у нас. 무엇을 몰라서 Чего 그렇습니까? они не знают? 오직 모든 문제 해결자 되신 그리스도를 모르는 Они не 거예요. знают Христа, который решил все проблемы. 여러분 예수가 그리스도가 사실이다. 아멘. Если Иисус является Христом, и если это истина, 그 위에다가 집을 지시고 поэтому на 아멘. этой основе нужно построить свой дом. 아멘. 아멘. 그 위에다가 여러분의 산업도 지으시기 바랍니다. И даже на 아멘. этой основе нужно построить 그 свой 위에다가 бизнес. 여러분의 자녀들도 지으시기 바랍니다. Я считаю, что вы воспитывали на этой основе своих детей. 정말 반석 위에 집을 짓는 시간 되시기를 예수님으로 И я считаю, что будет мгновение, когда вас 축원합니다. искали, вы могли построить дом. 아멘. 아멘. 세 번째입니다. Третье. 후대를 위해 반석 위에 집을 지시는. Ради потомков стройте дом на скале. 창세기 22장 17절에 내 씨로 크게 번성하여 하늘의 별과 같고 바닷가의 모래와 같이 되게 한다고 하셨어요. Бытие 22:17 Господь говорит: и благословляя, благословлю тебя, умножай, умножу тебя. И семя твое будет как песок морской и как звезды на небесах. И ты завладеешь домами врагов твоих. Аминь. 여러분이 이 언약을 놓치면 후대가 고통을 당합니다. Если мы упустим этот завет, тогда наши дети будут иметь страдания. 나로 말미암아 내 후대가 하늘의 별과 같이 될 것이다. И через меня Господь рассеет, Господь разложит мое семя, как звезды на небесах. 아멘. 아멘. 나로 말미암아 내 후대가 바닷가의 모래같이 되리라. И через меня Господь сделал так, что мое семя будет как песок на 놓고 земле. 기도하시기 Я 바랍니다. должна помнить это, молиться. 아브라함이 간절한 기도를 통해 언약 안에서 이삭이 태어났습니다. Потому что когда Авраам очень искренне молился, родился
Христа. 아들이 없는 한나가 나시린을 위해 기도했더니 후대를 살린 사마를 얻게 Когда она 되었습니다. молилась, когда Твоих Бог дал Назарета, 언약 안에서 반석 위에서 부모의 기도를 통해 후대가 살아나는 응답받게 될 것을 예수님으로 축원드립니다. я благословляю вас, чтобы вы получили ответ благословения ваших детей через молитву родителей. 여러분이 Аминь. 흑암 세력이 존재하는 영적 사실을 모르고 하나님이 주신 힘을 얻지 못하면 후대를 살릴 수 없습니다. Если вы не будете знать духовной истины, тогда вы не сможете духовно животворить своих ребенков. 여러분의 후대를 위한 기도는 미래와 시대를 바꾸는 엄청난 비밀입니다. Потому что молитва за ребенков – это изменение будущей эпохи. Аминь. 후대를 위해 반석 위에 집을 짓는 것이 바로 기도의 И 비밀입니다. потому для того, чтобы построить свой дом на камне, значит, нужно молиться за своих детей. 아멘. 아멘. 아브라함이 가정을 향한 하나님의 계획을 깨달았고 Точно так же, как Авраам понял свое предназначение. 이 언약이 아브라함을 통해 이삭에게, И этот завет Авраам передал своему сыну Исааку. 이삭을 통해 야곱에게, Через Исаака и Якова. 야곱을 통해 요셉에게 Через Якова и 전달되었습니다. Иосифа. 아멘. Аминь. 하나님의 언약이 자녀를 통해 후대에게 전달되도록 반석에 집을 지으시기 И 바랍니다. потом постройте свой дом на скале для того, чтобы через вас, ваших детей, ваших внуков постоянно передавался завет Христа. 우리의 자녀는 하나님의 약속을 전달할 자입니다. Для того, чтобы мой ребенок стал ребенком, который мог передать завет. 구원받은 자에게는 하나님의 보좌의 축복을 더하시겠다고 И 약속하셨습니다. Господь сказал, что благословляю, благословлю тебя. 이 축복과 권세를 누리는 것이 기도입니다. И когда вы будете наслаждаться тем благословением, это называется молитва. 기도는 복음을 누리는 방법이요. Молитва – это наслаждение Евангелия. 구원받은 신분을 매일 확인하는 방법이 Это 기도입니다. способ, чтобы каждый день проверять свое духовное положение. 기도는 반석 위에 집을 짓는 거나 И 마찬가지입니다. то же самое молитва, когда вы на камне строите свой дом. 기도를 통해 하나님과 소통하는 시간 되시기를 И 바랍니다. желаю, чтобы через молитву это было время общения с 여러분이 Богом. 하나님과 소통하여 영적인 축복을 누릴 때 후대 배경의 역사는 모든 흑암의 세력이 무너지게 돼요. Потому что когда вы находитесь в духовном общении с Господом Богом, когда все силы тьмы, они разрушаются в вас. 그 후대에 하나님의 나라가 임하게 되어 И тогда 있습니다. ваше видение Царство 이것을 보고 Небесное. 반석 위에 집을 짓는 것입니다. Это называется построить свой дом ради детей на скале. 내 품 안에 있을 때 자녀예요. Дети, когда находятся при вас. 좀만 걸어다니면 여러분은 지킬 수가 Но когда 없어요. дети уже немножко вырастают, вы уже не можете 어떻게 управлять ими. 후대를 키우시나? Как вы же тогда будете растить детей? 그게 바로 기도. Это молитва. 그 후대가 언약을 붙잡게 하시고 Делайте так, чтобы ваши дети могли 그 ходить за 후대를 завет. 위해서 여러분이 기도를 하시기 И 바랍니다. постоянно молитесь за своих детей. 내 자녀 배우의 역사는 모든 흑암의 세력은 주 예수 그리스도 이름으로 결박받고 물러가요. Именем Иисуса Христа связаны силы тьмы, которые постоянно влияют на ваших детей. 아멘. 아멘. 그래서 그 내 후대, 내 자녀들 배우에 하나님의 나라가 임하도록 И 기도하시기 всегда 바랍니다. молитесь, чтобы на детей ваших внуков снизошло Царство Небесное. Аминь. 아멘. 이 언약을 모르면은 신비주의로 빠져요. Если вы не будете знать этого завета, люди впадают в мистику. 여러분 예수를 믿는 척하면서 신비주의에 빠져요. Люди делают вид, что они верят в Иисуса Христа, на самом деле они находятся в мистике. 그거는 곧 모래 위에 집을 짓는 Это 거예요. все равно, что строить свой дом на песке. 엘리야 같다고 이야기해요. И Илия. 너는 나를 누구라고 하니까 엘리야 같다고 이야기해요. Когда Иисус говорил, за кого люди почитают, люди говорили за пророка Илию. 기독교에는 그런 요소가 없는 것은 아닙니다. То есть христиане тоже имеют такое неправильное понимание. 그러나 예수 믿는 척하면서 신비주의에 빠져요. Поэтому люди делают вид, что не верят в Иисуса Христа, на самом деле это мистика. 또는 에레미야라고 같다고 합니다. Они говорят Еремия, один из пророков Еремия. 예수 믿는 척하면서 박해주의에 빠져요. Говорят, что вроде бы мы верим в Иисуса Христа, на самом деле они только думают о хороших делах в обществе. 그거는 어느 날 모래 위에 집을 짓는 것 같이 무너져요. Это то же самое, что строить свой дом на песке. 세례 요한 같다고 이야기해요. Они говорят, что ты похож на Иоанна Крестителя. 예수를 믿는 척하면서 사회운동에 빠져요. Другими словами, веря в Иисуса Христа, они делают такое движение в обществе. 많이 있습니다. Очень много таких разных людей, которые 유명한 неправильно знают. 목사들 중에 박해주의, 신비주의, 사회주의에 빠진 목사들 많이 있습니다. Важно пасторов, которые просто впадают в какие-то добрые дела для общества и так далее. 그들은 어느 날 모래 위에 집을 짓는 것처럼 무너져버려요. И точно так же, что они строят свой дом на песке, однажды в такое время они 또한 будут крахом. 선지자 같다고 이야기를 Они 합니다. говорят, что ты один из пророков. 예수를 믿는 척하면서 종교 생활에 빠졌다. Вроде бы говорят, что верят в Иисуса Христа, на самом деле они в религии. 이렇게 잘못 후대들에게 전달되면 그 후대들이 모래 위에 집을 짓는 거랑 마찬가지예요. Если мы с вами неправильно говорим нашим детям знания о Христе, тогда они тоже будут строить свой дом на песке. 그래서 우리 후대들을 위해서 반석 위에 집을 지시는 И 것입니다. поэтому ради наших детей нам нужно строить свой дом. 지금 전 세계 후대들 자녀들이 방치되었습니다. Потому что дети этого мира, они очень сильно нуждаются. 심지어 방황하고 있습니다. Они настолько сильно нуждаются. 마약에 빠져
있습니다. Очень много детей, которые связаны с 타락하고 있습니다. Они находятся в грехах и проклятиях. 그들을 어떻게 전달하십니까? Что же мы можем сделать с ним? Как же мы можем им передать? 그들은 어느 날 모래 위에 집을 짓는 거랑 마찬가지예요. Это то же самое, что они построили свой дом на песке. 그래서 우리가 후대를 위해서 기도하시고 반석 위에 집을 지시기 바랍니다. Потому что, чтобы ради своих детей вы могли построить свой дом на скале. 여러분이 은혜 받는 그 말씀을 이야기해 주시고 Всегда передавайте ту благодать, которую вы получаете через Слово. 특별히 자녀들과 후대들에게 좋은 말씀을 하나씩 전달해 주시기 바랍니다. Всегда передавайте Слово заметы своим детям. 그게 반석 위에 집을 짓는 것입니다. Это чтобы построить свой дом на скале. 자녀의 마음에 참된 행복과 참된 성공과 참된 소망이 새겨지도록 전달하시기 바랍니다. Передавайте детям, чтобы у ваших детей появилась настоящая истинная надежда. 그렇다면 그들은 놀라웠게도 하나님의 역사를 체험하게 됩니다. Вы должны увидеть, как они в их жизни будут испытывать действия Бога. 반드시 해야 합니다. Это нужно делать несомненно. 아멘. 아멘. 우리 후대들 놓고 여러분이 반드시 전달해야 할 거예요. Это то, что вы должны обязательно передать своим детям. 예수가 그리스도시다. Иисус есть Христос. 아멘. 너는 하나님의 자녀다. Ты чадо Божие. 아멘. 모든 문제는 И 끝났다. все проблемы закончились. 아멘. 아멘. 오늘 우리 여기 한국에서 오신 손님이 오셨어요. У нас сегодня есть гости, которые приехали из Кореи. 예수님을 영접을 하시고 И приняли Иисуса Христа. 이번에 오셔서 저한테 하는 소리가 그런 И в этот раз, когда он приехал, он сказал: Святой. 걱정하지 말으라면서요. Вы сказали мне не переживать, это что? 그래서 제가 그랬습니다. Я ответила: 하나님의 자녀이기 때문에 걱정하지 마시고. потому что вы чадо Божие, поэтому не нужно переживать. 아멘. 아멘. 여러분 걱정하지 마시기 바랍니다. Нам не нужно с вами переживать. 여러분의 염려 걱정하는 그 순간 사단은 들어옵니다. Когда мы с вами начинаем переживать, заботиться, тогда приходит сразу сатана. 베드로전서 5장 7절에 8절에 이야기합니다. 1 Петра 5:7. 우는 사자와 같이 삼킬자를 찾고 다닌다고 되어 있어요. Написано, что сатана будет как рыкающий лев, ища 여러분이 кого. 염려하고 걱정하는 그 순간 사탄이 들어오게 돼요. Как только мы начинаем с вами переживать и заботиться, она тут же нас лопает. 그때 여러분 기도하시고 И поэтому нам нужно тогда молиться. 예수 그리스도 이름으로 내 마음과 생각을 튼튼한 흑암의 세력을 결박받고 Именем 무너지리라. Иисуса Христа я связываю все силы тьмы, которые дают мне переживания и страдания. 아멘. 내 자녀 배우의 역사는 모든 흑암의 세력을 주 예수 그리스도 이름으로 결박받고 물러갈지어다. Именем Иисуса Христа все силы тьмы, которые есть на моем детей, я связываю и разрушаю. 아멘. 해보시면 Нужно попробовать так молиться. 한국이요 맛을 봐야 맛을 안다고 해보시라고. Нужно так молиться для того, чтобы познать вкус. 오복강정 선전이 아니라 맛을 봐야 맛을 안다고 정말 기도의 맛을 보시기를 예수님으로 Я 축원드립니다. благословляю ваше сердце, познать вкус молитвы. 정말 반드시 전 후대들에게 전달하십니다. Несомненно, нужно это передать нашим потомкам. 주님이 성령으로 함께하고 계신다. Потому что 아멘. Господь через Духовство пребывает вместе с нами. 아멘. 여러분과 하나님은 늘 함께하고 계십니다. Он всегда пребывает вместе с нами. 아멘. 아멘. 저는 이곳에 올 때 여호수아 1장 9절을 붙잡고 왔습니다. Когда я сюда приехал, как пришел, я ухватился за Иисуса на один день. 지금 모세가 죽고 여호수아가 이제는 광야길을 가요. И вы знаете, что Моисей умер, когда вы разбирались народ из Египта, и остался один Иисус на один. 얼마나 겁이 날까요? Насколько он 얼마나 боялся, 놀랄까요? сколько он был удивлен, что же ему делать? 저도 집을 떠나서 이 생판 모른 카자흐스탄에 와야하는데 염려가 돼요. Когда я приехал в Казахстан, оставил свой дом и приехал в Казахстан, даже не знаю, где Казахстан 그때 여호수아 находится. 1장 9절에 뭐냐면 Тогда я ухватился за Иисуса на один день. 놀라지 말고 두려워하지 말라. Господь говорит: не бойся, не страшись. 내가 너에게 명령한 거 아니야. Я приказываю тебе. 강하고 담대하라. Будь тверд, 너가 어딜 가든지 너 하나님이 너와 함께 하리라. потому что куда бы ты ни пошел, твой Бог будет всегда вместе с тобой. 아멘. 여러분 항상 임마누엘 축복 누리시기를 예수님으로 И мне нужно 축원드립니다. благословлять, что вы всегда будете наслаждаться в 여러분의 благословении. 자녀들에게 항상 전달하시기 И 바랍니다. всегда передавайте своим 성령 하나님이 детям 항상 함께하고 что 계십니다. Дух Святой пребывает вместе с 그리고 вами. 매 시, 매 장소, 매 사건마다 하나님과 대화할 수 있는 힘을 가져라. Имейте духовную силу, что в каждой проблеме, в каждую минуту, секунду, долю секунды вы могли общаться с Богом. 문제 오면 사람 찾아가지 말고, Когда приходят проблемы, не нужно искать людей. 문제 오면 염려 근심하지 Когда 말고 приходят проблемы, не нужно переживать. 무릎 꿇고 기도해라. Ну, нужно преклонить колено и молиться. 하나님의 계획이 무엇인지 물어봐라. Какой Божий план вы спросите 그러면 Бога? 성령의 역사를 체험하게 될 것입니다. Тогда вы познаете действие Духа Святого. 이걸 보고 아멘. 성령 Это 충만이다. называется наполнение Духа Святого. 아멘. 아멘. 꼭 전달하십시오. Это нужно обязательно передать нашим. 전도서 12장 11절에 이야기합니다. Екклесиастов 12. 말씀이 우리 마음에 잘 박힌 못처럼 박히면 된다고 했어요. Екклесиастов 12 написано, что слова мудрые, как иглы, которые вбиты глубоко в 벽에다가 сердце. 못을 잘 박아놓으면요 모든 것을 다 걸수 있어요. Если вы хорошо прибьете гвоздь
возит, допустим, в церковь, туда можно весить что угодно. 여러분의 자녀, 여러분의 마음속에 하나님의 말씀이 잘 박힌 못처럼 박히시기 Для того, 바랍니다. чтобы Слово Божие было как гвоздик сильно твердо вбитый в ваши 그렇다면 이사야 22장 23절에서 24절에 이스라엘 모든 영광이 못 위에 걸린 것 같이 응답이 말씀 위에 걸리게 되겠습니다. Исайя 22, 23, 24 написано, что вся слава была на этом гвозде, на Слове Божьем, другими словами. 아멘. 우리 후대 가슴에 말씀이 잘 박힌 못처럼 박히도록 도와주시고. Поэтому помогите своим детям для того, чтобы Слово было вбито в их сердца. 그러면 그때부터 하나님의 역사가 시작됩니다. И с того момента начнется действие Бога. 말씀은 들으면 들을수록 마음에 뿌리가 내려지게 Чем 됩니다. больше будете слушать Слово, тем больше будете укореняться в Слове. 그러면 나중에 막을 수 없는 하나님의 역사가 Когда в конце 일어나게 концов появится великое действие Бога, которое никто не сможет остановить. Аминь. 아멘. 오늘날 모든 교회가 반석 위에 집을 짓지 못하고 모래 위에 집을 짓고 있습니다. Потому что многие церкви не могут построить свой дом на камне, поэтому строят на песке. 그래서 후대들이 무너지고 И поэтому дети приходят к поражению, погибели. 어떤 분이 이런 말을 하시더라고요. Один человек говорит так. 검사 부장인데 예수를 절대 안 믿겠다. Он прокурор и говорит, я не могу верить. 그 이유가 Почему? 목사하고 장로들이 엄청 싸운 것을 Постоянно вижу, как пастыры и старшие диаконы ругаются. 세상 사람들보다 더 양보 없이 싸우더라고요. Они еще хуже, чем мирские, даже вообще друг другу не успевают. Не 무엇을 уступают. 몰라서 그렇습니다. Чего не знают эти люди? 오늘 말씀을 모릅니다. Они не знают слова. 그들이 모래 위에 집을 지어놓고 Потому что они строят свой дом на песке. 조금만 이익이 오면 싸우게 됩니다. Только маленькая выгода начать за них. 그래서 우리 후대들이 다 И 무너지게 поэтому 됩니다. наши дети приходят к поражению. 여러분 오늘 이 언약 붙잡은 시간에 하나님의 말씀 위에 그리스도의 이름 위에 반석 같은 집을 지으시기 바랍니다. Буду держать, чтобы 아멘. сегодня вы могли ухватиться за это слово и построить свой дом. 너는 베드로 Ты, Петр, 내 이름 위에 내 교회를 내가 세우리라. и на всем камне я поставлю свою церковь. 그 위에 여러분의 개인, 집, 자녀, 후대, 사업 모든 것을 지으시기를 예수님으로 И 축원드리겠습니다. мне Господь представляет, чтобы на имени Христа вы могли поставить свой дом, 그러면 свой бизнес. 틀림없이 승리하게 되어 И 있습니다. несомненно, тогда вы будете иметь победу. 특히 바람이 불고 창수가 나도 괜찮습니다. Даже если вот тут сильный ветер пойдет дождь, в вашем доме ничего 오늘 не случится. 완전히 승리하는 시간 되시기를 예수님으로 И 축원드립니다. Господь представляет, что вы имели совершенную победу. 아멘. 아멘. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 아버지 은혜 감사합니다. Отец Небесный, благодарим Тебя за благодать. 정말 반석 위에 집을 짓는 축복 누리게 하옵소서. Помоги нам оставаться благословением, Господь, когда будем строить дом на 우리 скале. 인생의 가장 중요한 기초 문제부터 해결받는 시간 되게 И чтобы это было 하옵소서. время, Господь, когда мы могли получить решение самой основной духовной проблемы. 그리스도의 반석 위에 집을 짓는 축복 누리게 하옵소서. Помоги нам оставаться благословением, Господь, когда мы строим свой 난 дом на камне, на 후대를 위해서 слове. 반석 위에 집을 짓는 기도의 비밀의 언약을 붙잡게 Помоги нам держаться за 하옵소서. тайный завет, когда мы можем строить свой дом ради наших потомков. 너 이름 위에 내 교회를 내가 세우리라 И 하셨사오니 Господь сказал, что на Твоем имени я поставлю мою 오늘도 церковь. 그리스도 이름 안에서 내 개인과 가정과 자녀와 산업 모든 집을 짓는 축복 누리게 И 하옵소서. сегодня помоги нам, Господь, на скале Христа построить свой дом, свою церковь, свой бизнес, Господь, и свою работу. 감사드리며 주 예수 그리스도 이름으로 С 기도드립니다. благодарностью молимся во имя Господа Бога нашего Иисуса Христа. 아멘.